Добрый день, дорогие зрители! Вы находитесь на канале Фабрика ремонта. Итак, взяли еще один объект. Квартира общей площадью 130 квадратных метров. Советский район. Новостройка. Здесь с чего мы начали? Начали мы с перегородок. Там с той стороны, например, кухня, здесь перегородка стояла. Квартира трехкомнатная. Здесь спальня. Перегородки, эти сняли. Там сняли, и здесь правый выход тоже сняли. Здесь получается у нас туалет, ну, мы будем сюда границу делать большую душевую ванну, можно сказать. Здесь будет душ, инсталляция, ну, такая большая ванна. Из кухни, из комнаты и кухни получается кухня и гостиная будет большая. Ну, все делается по дизайн-проекту. Ну, я примерно могу показать, не знаю, видно будет или нет, что у нас с кухней. Вот. Ну вот примерно вот так вот будет кухня. Тут не видно, наверное, ничего. Вот оно. Вот у нас как все будет. Так, но это пока не важно. Электрик меняем всю полностью. Старую замуровываем, делаем все по новой. Уже начали штробить потихонечку. Все дырки, проводы пока не впили. Сначала проштробим. Так, балкон у нас остается так. Мы его просто утепляем, отделываем декоративкой, потолки утепляем, стены утепляем, пол утепляем. Все это будет отделываться. По этой душевой я сказал. Ну, прихожка, как прихожка, щиток этот будет меняться, будет уходить вообще на ту стенку, у нас трубы, там будет короб, туда будет уходить. Все это будем перемещать. Ванная еще одна. Ну, здесь мы не зайдем, здесь темно света. Нет, здесь будет ванна еще одна. В этой квартире будет 2 санузла. Так, это спальня. Спальня то же самое, начинаем штробить под электрику. Здесь будет проходные перекрестные выключатели, чтобы можно было включать оттуда, с кровати с любой стороны. Как-то так. Пока все начинается. Ну, здесь еще одна спальня. То же самое, начинаем штробить. Балкон будет убираться. Окно дверью всего, стена вот эта будет сниматься, все будет убираться, будет одно. Оттуда мы перенесем, вот эта батарея останется в той комнате, оттуда мы проведем еще одну батарею сюда, большую на балкон. То же самое, балкон утепляем, стену утепляем, раму эту срезаем, убираем ее вообще отсюда, ставим какую-нибудь декоративную красивую металлическую раму. Это убирается все. Потолки у нас будут где натяжные, где из гипсокартона, но это уже потом в процессе все будет. Так что вот так. Все, спасибо за внимание.